А четвертый цилиндр стучит поршнем, и это на ежиках проблема. Поршень стучит. Со стуком шатуна это не связано, стучат все. Стучат все шатуны на Subaru, абсолютно любой. Ну, то есть нету никакой закономерности, что всегда только четвертый. Нет, четвертый всегда стучит именно цилиндром, это 100%, но не шатуном. Вот. А четвертый цилиндр стучит поршнем, и это на ежиках проблема. Поршень стучит. Со стуком шатуна это не связано, стучат все. Стучат все шатуны на Subaru, абсолютно любой. Ну, то есть нету никакой закономерности, что всегда только четвертый. Нет, четвертый всегда стучит именно цилиндром, это 100%, но не шатуном. Вот.